Мы с вами прочитаем сегодня текст из Библии, Евангелие от Иоанна, 1 глава, 1 стих. Давайте prочитаем. В начале было Слово, и Слово было у Бога, Слово было Бог. Аминь. Amém. Então, meus amados, o tema é Jesus como Deus no Evangelho de João. И сегодня тема «Иисус как Бог» в Евангелии от Иоанна. O objetivo do culto hoje é conhecer mais a Jesus para alcançar a vitória. И цель сегодняшнего служения — познать больше Господа Иисуса, чтобы достигать победы, побеждать. O Senhor concedeu uma visão que, quando o assunto era trazido para os irmãos, И Господь показал видение, что когда эта тема передавалась братьям и сестрам, o Senhor Jesus, nos 4 evangelhos, o Senhor decretava a vitória em Jesus para nós. вот эта тема «Господь Иисус в 4 Евангелиях», Господь определил или декларировал для нас победу уже в Господе Иисусе. E nós sabemos pela fé que a nossa vitória está cada vez mais perto. И мы знаем по вере, что каждый раз наша победа, она ближе. O pastor Edilson trouxe na semana passada sobre corpo de Cristo, sangue, dons espirituais e ministérios também. И пастор Джилсон на прошлой неделе говорил о крови, о теле, о духовных дарах, о служениях слова. Então, meus amados, o projeto de salvação está descrito nos 4 evangelhos. И проект спасения, он описан в 4 Евангелиях. A biografia do Senhor Jesus está perfeitamente detalhada em cada livro. И биография Господа Иисуса, она очень хорошо выражена в деталях, прямо, да, во всех 4 Евангелиях. E enfatizando as 4 características do Senhor Jesus. И при этом здесь есть акцент на каждую характеристику, да, то есть 4 Евангелия, 4 характеристики Иисуса. Isso. Que está descrito lá em Apocalipse, capítulo 4, verso 7. Например, мы видим книга Откровения, 4 глава, 7 стих, читаем там. E apontando para os 4 evangelhos, né? Os 4 seres viventes em volta do trono de Deus, apontando para os 4 evangelhos. Там есть 4 существа, которые находятся рядом с троном Господа Бога, и они указывают на вот эти 4 характеристики Господа Иисуса. Então, eu coloquei lá no chat lá para os irmãos verem as 4 características para a gente lembrar. И я вот, пастор, ты mencionou essa matéria no chat. Ah, sim. Então, a primeira característica, Mateus fala de Jesus como rei, figura do leão, leão de Judá, que saiu para vencer e está vencendo. То есть, например, мы видим первую характеристику, что наш Господь Иисус — это лев Иудин, да, который вышел, чтобы побеждать, победить. Segundo, Marcos, Jesus como servo, a figura do bezerro, ele veio para servir, não para ser servido. Второй — это Господь Иисус как слуга, да, то есть подобный тельцу, и он пришел, здесь показан как слуга, который пришел, чтобы служить, а не чтобы ему служили. No terceiro evangelho, Lucas, Jesus como homem, a figura do homem, que mesmo sem pecado, ele morreu na cruz por nós. Третье Евангелие от Луки представляет Иисуса как человека, да, который совершенный человек, безгрешный, но умер за нас. E crianças, hoje aqui o Senhor quer falar conosco no Evangelho de João, Jesus como Deus, a figura da águia. И сегодня, дорогие братья, сестры, дорогие детки, Господь хочет говорить сегодня к нам о Господе Иисусе как о Боге через Евангелие от Иоанна. Это образ орла летящего. Vou contar um segredo aqui para as crianças. Jesus, o Evangelho de João, aponta para Jesus e prova que Jesus é o Filho de Deus. И я хочу деткам сказать такой секрет, который содержится в книге Иоанна, Евангелие от Иоанна, что
там говорится о Господе Иисусе, как о Боге, как о Сыне Божьем, открывается именно в этом Евангелии. O Evangelho de João fala que Jesus é o Filho de Deus e ele veio, desceu do céu como uma águia. И написано, что и в Евангелии от Иоанна, что Иисус — это Сын Божий, который сошел к нам из вечности, да, как вот этот вот летящий орел, да, на небе, который летит, исходит. Imaginem uma águia voando lá do alto e vindo lá do alto para nos alcançar. Представьте, вот летит такой орел высоко, да, и он спускается к нам, чтобы прийти к нам, да, чтобы прилететь к O нам. Senhor Jesus, amém. O Senhor Jesus veio lá da eternidade, lá do alto, para alcançar cada um de nós que estamos aqui reunidos. И Господь Иисус, Он пришел из вечности, чтобы достичь каждого из нас, который здесь сейчас собран в собрании. Por isso, o texto, no princípio era o verbo, e o verbo era Deus, e o verbo estava com Deus. И поэтому мы читаем в Евангелии от Иоанна в 1 стихе, что в начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Além desse texto, tem algumas expressões também que testificam a divindade de Jesus. Также есть еще другие выражения, которые говорят о божественности Иисуса. Por exemplo, lá em João 10:30, Jesus fala: Eu e o Pai somos um. Например, Господь говорит в 10:30, да, Евангелие Иоанна, что «Я и Отец, мы одно». O Senhor Jesus estava no alpendre de Salomão e os judeus vieram perguntar para ele se ele era o Cristo. И когда Иисус был на портике Соломона, да, вот возле храма, и пришли иудеи и спросили: «Ты ли Христос?» Задали вопрос такой. E eles perguntaram: Se tu és o Cristo, fala logo. Они говорили: «Если ты Христос, скажи нам прямо об этом». Até quando vai deixar nossa alma suspensa entre o céu e a terra, né? Suspensa. Доколе ты будешь как бы держать нас в неведении, да, вот в этом непонимании. O Senhor Jesus falou: Eu já tenho dito, mas vós não sois das minhas ovelhas. As minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem. Иисус им ответил: «Я уже говорил вам, но вы меня не слушаете, да, не понимаете, потому что вы не из овец моих, а потому что мои овцы, они слышат мой голос и следуют за мной». E ele fala, né, do 10:30 que foi projetado. Jesus, né, ele diz: Eu e o Pai somos um. Да, и можно показать Иоанна 10:30, там говорится, что «Я и Отец одно», говорит Иисус. Sabe o que os judeus fizeram, crianças? Eles pegaram em pedras para matar Jesus, para apedrejar Jesus. И знаете, детки дорогие, что в итоге иудеи захотели сделать? Они захотели его побить камнями, они даже взяли для этого камни в руки уже. Mas Jesus escapou porque não era a hora chegada dele. Но Иисус, Он избавился, прошел мимо них, избавился от их рук, потому что еще не пришло его время. Outro texto lá em João, capítulo 20:31, ele fala assim: Para que creiam que Jesus é o Filho de Deus. Также Иоанна 20:31 написано для того, чтобы вы все уверовали, что Он, Иисус, это Божий Сын. Такие слова говорятся. Ou seja, Jesus operou muitos sinais que estão escritos no livro de João. То есть Иисус, Он совершил много знамений таких, которые записаны именно в книге Иоанна. Ele operou muitos sinais, muitos mais sinais ainda, para que creiam que Jesus é o Filho de Deus. И то есть Иоанн говорит здесь и пишет, что Он совершил эти знамения, чтобы вы уверовали, что Он есть Сын Божий, что Он есть Господь. Mas os olhos estavam fechados, os ouvidos tampados, e não conheciam que Jesus era o Senhor, era Deus. Но, к сожалению, у многих людей как бы глаза были закрыты, сердца закрыты были, да, они не поняли, кто такой Господь Иисус. Outra expressão que nós vemos muito no livro de João é o eu sou. Также часто в Евангелии от Иоанна Господь Иисус повторяет такие слова, что «Я есмь». O Deus eu sou, o Deus que apareceu a Moisés na sarça ardente. То есть это Бог, который «Я есмь», да, это Бог, который представился Моисею этим именем, да,
вот возле этого куста, который горел огнем и не сгорал. Moisés estava no deserto, apacentando as ovelhas do seu sogro, И Моисей тогда был в пустыне, он пас овец своего тестя. e quando ele chegou ali no monte, Deus falou com ele no meio de uma sarça ardendo em fogo. И когда он подошел к одной горе, Бог проговорил к нему из вот этого можжевелого куста, который горел и не сгорал. E Deus chamou Moisés do meio da sarça. Moisés, Moisés! И Бог, он воззвал к Моисею прямо от этого куста. Моисей, Моисей. E ele disse: Eu sou o Deus de Abraão, de Isaque e Jacó. Eis que o clamor dos filhos de Israel chegou a mim. И Господь потом сказал ему, что «Я есть Бог Авраама, Исаака и Иакова, и вопль сынов Израилевых, он дошел до меня». Tenho visto o sofrimento do meu povo, eu te enviarei a Faraó. Você vai lá em Faraó. «Я вижу страдания народа моего, и я пошлю тебя к фараону». Isso. E Moisés perguntou assim para o Senhor, Moisés conversando com Deus: Quando eu for aos filhos de Israel e disser que o Deus dos vossos pais me enviou, И тогда Моисей, разговаривая с Господом, сказал: «Когда я пойду к народу Израилеву и скажу, что Бог послал меня, e os filhos de Israel perguntarem qual o seu nome, o que eu direi? и сыны Израилевы спросят у меня, а как имя Бога, который тебя послал, то что я скажу им в ответ?» E o Senhor respondeu: Assim dirá aos filhos de Israel: Eu sou, me enviou a vós. Eu sou. И Господь тогда ответил ему: «Так ответь сынам Израилевым, что я есть, да, что я есть тот, который я есть, послал меня». É interessante, meus amados, que no Evangelho de João são diversas vezes que aparece a expressão eu sou. Интересно, что именно в Евангелии от Иоанна вот это выражение «Я есмь», оно несколько раз там упоминается, говорится. Depois, se as crianças quiserem, podem conferir aí com os pais, com as professoras, onde estão escritos esses textos que eu vou lembrar aqui agora. И потом детки могут также своими родителями именно посмотреть в этом Евангелии и удостовериться, что там говорится вот об этом, что есть вот эти выражения «есмь» в Библии. É muito importante, crianças, ouvir a palavra e conferir na Bíblia se está certo. Это очень важно, детки дорогие, слышать Слово Божье и проверять, да, удостовериться, что так оно и написано в тексте, в Библии. Então Jesus disse: Eu sou o pão da vida. Там Иисус также говорит: «Я есть хлеб жизни, Eu sou a luz do mundo. я есть свет миру, Eu sou a porta das ovelhas. я дверь овцам, Eu sou o bom pastor. я добрый пастырь», я есть добрый пастырь, да? Eu sou a ressurreição e a vida. Я есть воскресение и жизнь, Eu sou o caminho, a verdade e a vida. я есть pуть, истина и жизнь. Então, estão aí os textos aí, né, que falam a respeito do Deus eu sou, Jesus, né? Jesus é o Deus eu sou. Это тексты, которые говорят об Иисусе как о Господе, да, Боге, который я есмь. Ele é o Filho de Deus. Jesus e o Pai é uma pessoa só. E o Espírito Santo é a Trindade. Иисус — это Сын Бога Отца, и также Дух Святой — это Троица, да, это единая Троица, триединый Бог. Outro exemplo marcante também foi quando Jesus se revelou à mulher samaritana. Также такой интересный важный момент, когда Господь Иисус открылся женщине-самаритянке. Ali no Evangelho de João, capítulo 4. Это 4 глава Евангелия от Иоанна. O Senhor Jesus, ele estava ali indo da Judéia para Samaria. Ele estava indo da Judéia para Galiléia e precisava passar por Samaria. Иисус из Иудеи шел в Галилею, и ему необходимо было пройти через Самарию. Os judeus, quando faziam esse trajeto, não passavam por Samaria, eles evitavam.
И когда иудеи обычно делали такой путь, они не проходили через Самарию, обходили это место. Mas o Senhor Jesus tinha um encontro marcado ali com uma mulher. Но у Господа Иисуса уже была определена встреча с этой женщиной. Era meio-dia, estava muito quente, era perto do meio-dia, deserto muito quente, e os discípulos estavam com Jesus, saíram para buscar comida. Это было уже полдень, да, когда солнце очень высоко, жарко. Ученики пошли, чтобы купить поесть, вот, и вот эта встреча произошла тогда. E Jesus ficou ali sentado esperando, porque ele estava cansado. И Иисус в этот момент, он уже утомился, устал, да, и он там был, да, сел отдыхать. Então veio uma mulher, ao meio-dia, uma mulher samaritana, veio buscar água. И вот выходит женщина в полдень, да, самаритянка, чтобы набрать воды в свои вот эти ведра. Ninguém vai buscar água no poço no meio-dia, no deserto, é muito calor, é muito quente. И никто обычно не выходит в это жаркое время для того, чтобы набирать воду в пустыне. Os irmãos imaginam por que essa mulher foi ao meio-dia buscar água, o que que aconteceu, por que ela foi buscar naquele momento. И вы можете представить, да, почему именно она в это время выходила за водой. Sabe por quê, crianças? Ela não queria falar com ninguém, ela não queria encontrar com ninguém. И, знаете, детки, это потому, что она никого не хотела встречать, она ни с кем не хотела разговаривать. Aquela mulher, ela vivia só, ela teve muitas decepções na vida. Она жила, имея много разочарований в жизни, очень много боли, страданий имела в жизни своей. Relacionamentos não correspondidos, desprezo, tristeza, estava muito triste. Печаль была, грусть, отвержение в ее жизни. Às vezes a gente chega em situação difícil, até mesmo no culto, a gente está triste, sem condição nem de dar um glória a Deus. Иногда кто-то из нас может также даже приходить на собрание, будучи очень печальным, даже не имея возможности или как бы силы прославлять Господа, воздавать хвалу Ему. Às vezes a gente não quer nem falar com ninguém na igreja, ouve a palavra, termina o culto, já vai embora para casa sem falar com ninguém. Иногда кто-то из нас может даже приходить на служение, послушать слово, не хотя ни с кем разговаривать, и быстренько уходит после того, как послушал слово, домой идет. Às vezes nós ficamos tristes, sem comunhão. И мы иногда остаемся грустными, печальными, без общения. Mas Jesus conhece a nossa necessidade, ele conhece a necessidade de cada irmão, cada irmã, cada criança que está aqui hoje. Но Господь Иисус, Он знает наши нужды, Он знает нужды каждого брата, сестры, каждого ребенка, который здесь с нами. Ninguém vai sair desse culto da forma como entrou. O Senhor tem uma bênção para nos dar aqui hoje. И никто после этого собрания не будет уже таким же, как пришел на это собрание в начале, потому что Господь Иисус имеет благословение для каждого. Jesus, então, ele começou a trabalhar ali para falar com ela. Ele pediu água para beber. Primeira coisa que ele fez. Dá-me de И beber. и Господь Иисус начал также трудиться для этой женщины, да, Он начал с ней говорить, общаться, и первое, что Он сказал, попросил у нее воды попить. Ela assustou. Como você, sendo judeu, quer falar comigo, samaritana? И она такая, даже испугавшись, такая говорит: как ты, иудей, разговариваешь со мной, с самаритянкой? Amém. E o Senhor Jesus, ele então respondeu: se tu conhecer o dom de Deus e quem lhe pede água, tu lhe daria. И тогда Иисус ей сказал: если бы ты имела дар Божий и знала, кто тебя просит воды этой, O que quem te diz, dá-me água, tu pedirias e ele te daria água viva. то ты сама бы просила бы у него, да, и он дал бы тебе воду живую. É interessante que o Senhor Jesus vai quebrando assim, eu não sei se tirando ali o gelo, né? Não sei como é que fala aí em russo. Ele vai tirando aquele silêncio, né? Quebrando as barreiras, né? Para falar com a mulher. Да, интересно, что Господь Иисус здесь вот удаляет эти барьеры, вот этот вот
холодность сердца, да, вот этот лед, можно даже сказать, он удаляет, начиная общаться с ней, начиная разговаривать с ней. E ela falou: Como que você vai me dar água viva que você não tem nem como tirar a água do poço que é fundo? И она продолжила разговор с ним и говорит: а как ты можешь мне дать воду живую, тебе ж nечем даже почерпнуть из колодца. Ela via que o poço era fundo, mas ela estava vendo ali a medida do universo, né? A medida em metros. Да, то есть она говорила, что колодец глубокий, как же ты можешь взять воду такую? И что можно сказать о ней, что она именно здесь мерила вот этими мерами земными, да, глубина, метры, то есть она мыслила земными мерами измерений. E ela perguntou: Você é maior do que Jacó? Para И Jesus. спросила также у Иисуса: неужели ты больше Иакова, да? E ele disse: Quem beber dessa água tornará a ter sede, mas quem beber da água que eu lhe der, jamais terá sede de novo. И Иисус тогда ей сказал: кто будет пить воду эту, тот будет снова приходить сюда и пить. Но кто будет пить воду, которую я дам, тот не будет иметь жажды, да, вовек, будет иметь вот эту вечную жизнь, да. Imediatamente ela fala: Dá-me dessa água para eu beber. И сразу же тогда женщина сказала: дай мне вот эту воду пить, которую ты Eu não сказал. quero mais aqui, perdão, eu não quero mais aqui vir nesse poço para buscar água. Она говорит, и продолжила: я больше не хочу приходить сюда и черпать воду. Assim é o processo da salvação, né, irmãos? Nós chegamos tristes, vazios, И здесь мы видим процесс spасения, да, когда мы печальны, у нас пустота внутри сердца, в душе. o Senhor nos chama, conversa conosco, fala conosco, Господь нас призывает, говорит к нам лично, e nós passamos a nos interessar pela palavra, por Jesus. и мы начинаем интересоваться Словом Божьим из-за этого прикосновения, действия Господа Иисуса в нас. Quando ela pediu essa água, o Senhor falou assim para ela: Vai chamar o seu marido. И когда она сказала, что хочет эту воду, Иисус ей сказал: приди, позови своего мужа сюда. E ela disse: Eu não tenho marido. Она ответила: у меня нет мужа. E falou: Bem disseste, já tivesse 5 e o que está contigo não é teu. И Иисус ей ответил: верно ты сказала, да, потому что у тебя нет мужа, да, у тебя было 5 мужей, и тот, который сейчас, не муж твой. Muitos cristãos aí estão buscando várias igrejas, vários lugares para conhecer Jesus. И многие христиане, они ищут Господа Иисуса в разных местах, в разных церквях, обходят вот эти церкви, места. Mas o Senhor Jesus, ele está presente aqui no nosso meio. Но Господь Иисус, Он присутствует среди нас, Он находится среди нас. O Senhor disse assim, e ela disse: Senhor, eu vejo que és profeta. И тогда женщина сказала Иисусу: я вижу, что ты пророк. Nossos pais adoraram nesse monte, vós dizeis que é em Jerusalém que devemos adorar. Наши отцы поклонялись на этой горе, да, а вы говорите место, где должно поклоняться в Иерусалиме. Mas o Senhor falou para ela: Mulher, crê e a hora vem que nem neste monte, nem em Jerusalém adoraremos o Pai. Adorareis o Pai. Но Иисус говорит ей, что поверь мне, что вот наступает время, когда и не на горе этой, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Mas a hora vem agora, pode projetar, mas a hora vem agora em que adorarão o Pai, adorarei o Pai em espírito e em verdade. Но приходит время, когда будете поклоняться Отцу в духе и истине. E a mulher falou que ela conhecia a palavra, né, irmãos? Ela conhecia a palavra e falou: Eu sei que o Messias, que se chama o Cristo, vem. И женщина сказала: да, я знаю, что должен прийти Христос и возвестить нам все. То есть женщина знала Слово. Да. Aí o verso 26. И 26 стих. Jesus falou: Eu sou o que fala contigo. Иисус говорит ей: это я, который говорю с тобою.
Meus amados, o eu sou quer falar conosco todos os dias. И вот этот я, да, или я есмь, он хочет говорить с нами, братья и сестры, каждый день. O bom pastor, ele quer pastorear as nossas vidas, quer dirigir. Добрый пастырь, он хочет пасти нас, да, хочет направлять наши жизни. Lá em Hebreus fala o grande pastor. А в Евангелии, извините, в послании к евреям говорится о великом пастыре. Uma das cartas de Pedro fala o sumo pastor. А в одном из посланий Петра говорится как о пастыре-начальнике, да, главном пастыре, Aquele que dá a vida pelas ovelhas. который отдает жизнь свою за овец. Ninguém pode nos arrebatar da mão do Senhor. И никто не может нас забрать или восхитить из руки Господа. O mercenário vê o leão, vê o lobo e foge. Когда наемник пасет овец, то когда приходит волк или лев, он убегает. Mas o Senhor Jesus não. Ele dá a vida pelas ovelhas. Ele se importa conosco que estamos aqui hoje. Но Иисус нет. Ему каждая овца важна, каждый из нас важен, поэтому Он отдает свою жизнь и отдал жизнь свою за овец. Então, meus irmãos, ele é tudo para nós. Aquela mulher, quando ela viu que era o Senhor, que era o eu sou, o Deus eu sou, que Deus estava falando com ela, se importava com ela, imediatamente ela largou o cântaro, né, o vaso para pegar água. И Господь Иисус — это все для нас. И когда женщина, она услышала того, который я есмь, да, она все оставила, она бросила вот этот свой кувшин, с которым шла. Então, meus irmãos, aquela mulher saiu já cheia do Espírito Santo, alegre, ela não era a mesma mais. Ela correu para testemunhar para os samaritanos. И она уже была не такой, как прежде. Она была уже исполнена Духа Святого, да, и она пошла к самаритянам, чтобы свидетельствовать об Иисусе. Vinde, vede, eu vi o Cristo, é o Cristo, ele está aqui conosco. Она говорила: придите, посмотрите, это Христос, да, это Христос говорил со мной. E os samaritanos foram lá para conferir, e eles também creram em Jesus pela palavra dele. И самаритяне пошли проверить ее слова, и, встретившись с Иисусом, они тоже уверовали, поверили в Иисуса. Assim somos nós, a igreja, nós também um dia conhecemos Jesus, agora estamos anunciando que Jesus é o Cristo, ele morreu, ressuscitou e vai voltar. Также и мы, однажды познавши Господа Иисуса, теперь возвещаем о Нем, да, что Он умер, воскрес, и однажды Он вернется за нами. Temos amanhã um culto maravilhoso de trombetas e festas, uma palavra para o mundo de alerta. И завтра у нас будет чудесное богослужение, трубы и праздники. Это послание для всего мира, послание предупреждения, Não há mais tempo, Jesus vai voltar. что нет больше времени, и Иисус, Он возвращается. Então, meus amados, concluindo aqui essa palavra, o Senhor Jesus, ele é o projeto perfeito de salvação para o homem. И завершая, мы скажем, дорогие братья и сестры, что Иисус — это совершенный проект для спасения человека. Vamos imaginar aqui, crianças, Jesus, ele deixou o esplendor da sua glória. И представьте, детки дорогие, что Иисус, Он пришел сюда на землю, оставив всю славу свою там вечности. Sendo rei, ele deixou o esplendor da sua glória e habitou entre nós, se fez carne e habitou entre nós. Будучи царем в вечности, Он все оставил и обитал среди людей, среди нас, да, став плотью, став человеком. Como rei, ele se fez servo, serviu ao homem, serviu a Deus, serviu ao Pai. Будучи царем, Он стал слугой, служа людям, служа своему Отцу Небесному. Como servo, fez toda a vontade do Pai. И как слуга Он выполнил всю волю Отца. Como servo, ele morreu como homem, ele foi pendurado no madeiro, se fez maldição por nós. Как слуга Он умер за людей, будучи пригвожден к кресту, да,
неся проклятие за это. Então ele veio lá da eternidade, né, como águia, e foi ele descendo o esplendor da sua glória como rei, como servo, como homem, como maldito, mas como Deus, ele ressuscitou e vai voltar para buscar a igreja fiel. То есть он как сошел с неба, как вот этот орел летящий, да, но опустившись сюда, он стал слугой, он стал как человеком, он стал проклятием, умерев, но оставаясь при этом Богом, он воскрес из мертвых, да. Esse é o Deus a quem servimos, né? O Deus fiel que está conosco aqui agora. И это Бог, которому мы служим, это Бог верный, и Он сейчас с нами. E João, que escreveu esse evangelho, ele viveu em comunhão o tempo todo com o Senhor Jesus durante o ministério. И Иоанн, который написал это Евангелие, он имел постоянное общение с своим Господом, с Господом Иисусом во время того, как он был на земле, служил. Era um homem comum, como nós que estamos aqui. Иоанн был простым человеком, обычным человеком, как каждый из нас здесь. E enfrentou lutas como os irmãos aí do Samarcand também têm enfrentado, aqui no Brasil também. Enfrentamos lutas também, como João também estava enfrentando. И испытывал те же трудности, проблемы, которые испытывают братья и сестры в Самарканде, здесь мы в Бразилии, такие же трудности человека. E aprove a Deus se revelar a João justamente como ele estava só na ilha de Patmos. И также, и при этом Господь его благословил чудесным опытом переживания, когда он открывался ему, когда он был на острове Патмос в заточении. В Nesse momento de maior aflição, né, ele sozinho, avançada idade, ele teve a maior experiência com Jesus. И в это время, когда он был там один в этом изгнании на острове, уже был в пожилом возрасте, он имел наибольшее такое, наиглубочайшее переживание или опыт с Господом. Ele viu Jesus glorificado. Он видел прославленного Иисуса. Vestes compridas. Вот эти длинные одежды такие у него, у Иисуса были, да, когда он открывался. Chamas de fogo. Глаза, как огненные глаза. Os olhos como chama de fogo, cabelo como lã, branca lã. Да, волосы белые, да, как шерсть овец. Da sua boca saiu uma espada aguda de 2 gumes. Из его уст исходил меч обоюдоострый. E o rosto como o sol no seu maior esplendor. И лицо его, как солнце, сияющее в своей силе. João caiu como morto, tal a glória de Deus. И от этой славы Иоанн упал как мертвый. E o Senhor falou para ele: não temas, eu sou o primeiro e o último que vive e foi morto e vive para sempre. И Иисус, Господь, сказал ему: не бойся, я есть первый и последний, который был мертв и все жив. Esse é o Jesus a quem servimos, o Senhor dos Senhores. И это Господь Иисус, Господь всех господствующих, да? И это Бог, которому мы служим. Ele vai voltar para nos buscar e nós veremos Ele na glória, com o corpo glorificado, nós estaremos com Jesus. И Он придет за нами, и мы будем с Ним в вечности, мы Его там будем видеть, уже будучи в прославленных телах, в новых телах мы там будем Его видеть. Que o Senhor possa nos abençoar com essa palavra. Да благословит Господь нас через это слово. Glória a Deus. Слава Богу. Podemos encerrar? Glória a Jesus. Amém. Senhor amado, nós te louvamos, te bendizemos, porque o Senhor é Deus. Господь возлюбленный, мы прославляем Тебя, хвалим Тебя, потому что Ты есть наш Бог. A Tua presença é real na Tua igreja, Senhor. И Твое присутствие, оно реальное среди Твоей церкви. E o Senhor quer falar com os Teus servos todos os dias. И каждый день Ты говоришь со слугами Своими. Aceita esse culto, essa adoração a Ti, Senhor. Прими, Господь, это поклонение Тебе и это служение. Continua conosco, nos sustentando nesse caminho de salvação. Продолжай нас подкреплять и поддерживать на этом пути спасения.
e que a cada dia possamos conhecer mais e mais a Jesus, и чтобы каждый день мы могли больше и больше познавать Иисуса, cada vez mais amarmos menos esse mundo больше, каждый раз меньше и меньше любить этот мир, e amar mais a volta de Jesus. но любить больше возвращение Твое. E em teu nome ainda dizemos И во имя Твое мы говорим, que o amor de Deus, a graça do Senhor Jesus Cristo, любовь Бога, любовь Бога Отца, благодать Господа Иисуса, as doces consolações do Espírito Santo de Deus сладкие утешения Духа Святого repouse sobre cada um de nós, agora e para todos sempre. Amém. пребудут с каждым из нас сейчас и во веки. Аминь.